сейчас в игре происходит просто... Меня дали 1000 банок, тут просто платинум билет дали, тут такое происходит сейчас веселье. Еще и за 750 всего лишь. Это капец. Я не понимаю, что происходит. Почему мне просто... Что происходит? Так, ну какая-то уберетка новая. Не знаю, крутая или нет, честно. Так, эпик квест. Убер дропап. Конечно, открываем. Ну, действительно. И это будет маленький шорт. Представляете? Маленький шорт. А, у меня еще 1000. Капец, у меня еще... О, шериф неплохой. На самом деле, типочек неплохой, мне кажется. Ну, по крайней мере, шериф красиво выглядит. Так, еще какой-то ползун. О. Ну какой шанс, что мне выпадет уберетки, которые у меня еще есть? Ну что? Вы понимаете, что это за невезение вообще? Я просто сейчас в афиге. Выпал уберетки, которые у меня уже есть. Ну это... Все, понял. Закрываюсь. Понял, принял, обработал всю информацию. Да. У меня сейчас просто улыбка на все лицо.